Задают вопросы, почему срезают Первомайскую, почему будут срезать Заводскую. Прежде всего, это единственные две улицы, на которые были ПКД на ноябрь 2015 года, когда надо было в области озвучивать те улицы, на которые у нас есть ПКД, чтобы область планировала деньги на проведение капитальных ремонтов. В связи с тем, что только на эти две улицы было ПКД, в связи с этим эти две улицы вошли в первую очередь для проведения капитальных ремонтов. Если бы я работал ранее, я бы, конечно, в первую очередь забил бы железнодорожную Дзержинского для начала. Но было так, как есть. Поэтому начаты эти улицы. Во вторую очередь будет проводиться капитальный ремонт, подтвержденный. Это улицы железнодорожной всей. Всей. И если удастся, это улица Дзержинского, то же самое, капитальный ремонт. Почему начато срезать Первомайскую именно с того места, с АТХ? Во-первых, в районе Восточного блока управления действительно улица, вообще у нас все улицы за редким исключением, они не соответствуют стандартам. Практически все улицы в городе, чтобы знали, если асфальтобетонное покрытие имеет трещины. Там размером 10 на 20 на 30, все это покрытие уже оно не годится к эксплуатации. Есть только три улицы более-менее в пригодном состоянии, как я уже говорил, это Бульвар Свободы, тут в начале возле э, мемориала 8 марта, в начале улица Балуна частично, все остальные улицы и э, улица Казацкая Слава, все остальные улицы они в негодном состоянии, то есть они все подлежат капитальному ремонту. Ну и кроме того, кто забыл, у нас Восточный ГОК является градообразующим предприятием, которое дает бюджет города 40% поступлений. Поэтому именно в том месте, принятом том же Первомайскую, можно было ремонтировать в районе там где-нибудь стадиона, начать оттуда. Но мы посчитали нужным начать с Восточного ГОКа, с его управления, куда приезжают гости, в том числе с других стран, в том числе министры приезжают. Это первая логика. По поводу, по поводу ремонтов, которые проводят ПЖРО. Действительно, в тот же день ПЖРО начало проводить по факту ремонты улиц, которые они запланировали. Это прежде всего улица Казакова. Ну, принято решение, в том числе и мной, когда вот так мне задали вопрос, Владимир какие улицы надо ремонтировать? Я подумал, что улицу Казакова надо бы ремонтировать, потому что маршрутки ездят на пятихатке, на Дербетровской, они уже просто по этим ямам не могут скакать в том числе и другие улицы, Кропоткина улица, одна из центральных улиц. Ну, ПЖРО начала ремонтировать, то техника, которая она есть, я считаю, сделали они, в принципе, нормально. Но еще раз, мое мнение, к ямочным ремонтам негативно, как и области. Считается, что ямочный ремонт это очень ненадолго. Очень ненадолго. Поэтому приоритет отдается капитальным ремонтам, то есть полному срезанию асфальтобетонного покрытия и укладыванию нового покрытия. Вот такая вот логика. Призываю еще раз всех директоров предприятий, в том числе коммунальных. Если вы где-то разрушили свое покрытие своими ремонтами, и надо его восстановить. Пока здесь есть подрядчик, пожалуйста, изучите средства и восстановите эти покрытия. Пока здесь подрядчик, он через три месяца его не будет, и будете опять у нас здесь прыгать по ямам. Как те ямы, которые водоканал сделал, так и теплосети, и другие предприятия. Это относительно ремонта. В ближайшее время планируется перераспределение средств бюджета города. По итогам первого полугодия, предварительно, я не буду называть цифры, но у нас есть дополнительные средства. Приоритеты расходования этих дополнительных средств. Это дороги. Это дороги в городе. Второе это крыши. Крыши это ОСМД и крыши СМСЧ. Это вторая приоритетная у нас цель. И третье – это кладбище. Вот такие у нас цели мы ставим. Значит, в любой, даже если область не даст деньги, деньги на крыше СМД и СМСЧ мы со своего бюджета дадим это обязательно. Потому что находиться в таких условиях работать просто невозможно. Ну, я там был, я видел. Был.